Подсовываю под раму. Должен поднять мотоцикл на ту деревяшку и подсунуть это. Опа. Кстати, вот эти вот два болта, под которыми нет резинок, они вообще их нет смысла откручивать, они там ни во что не вкручены. Посмотрим сейчас на эти болты, одинаковые ли они по размеру. Очень коротенький болтик, сантиметровый. Нижний 2-сантиметровый. Тоже 2-сантиметровый. И поближе к колесу, на верхний, сантиметровый. Верхний болтик 2,5 сантиметра, весь в масле изнутри. Смотрим. Тоже 2,5. Хорошо, болтики одинаковые. Оп, крышечка снялась. Ну что, первым делом надо прочистить. Резиновую уплотнительную штучку. Так. Вижу люфт на шлицах. Вижу грязь. Так, люфт-то есть, и я слышу постукивание, но он, походу, скорее вот в промежуточном валу. Вертикальный люфт. Ну понятно, на кресте вверх-вниз двигается в эту сторону. И ну и в эту тоже. А люфт вот такой не удается определить. Что-то вот здесь вот в промежуточном валу тарахтит. Значит, что мы видим? Крестовина. А попробуем чуть-чуть добраться поглубже. И посмотреть, что там так пощелкивает в промежуточном валу. Минимальный люфт, который не трогает ту шестерню, вот такой. Сальник сухой, значит, наверное, сама по себе эта втулка, как этот хвостовик, он надежно там вращается. Когда возникает удар, ну там на передаче, вторую включил, то вот этот демпфер подпружиненный тоже щелкает. Не вижу ничего неправильного, кроме стука, конечно, громкого.
Еще бы узнать. Вот этот первоначальный щелк. Все-таки где?